и не догадался, что старый клоун жизнью цирковой прощался. Какое он устроил представление! И пел, и балагурил, и смешил, манеж зверей отважно водил, и каши львов он не боялся. Смотрите, я же так для вас старался. Скажите только, нет, не уходи. Я бы, может, и остался. Как вдруг откуда-то из темноты раздался детский крик. Хочу быть клоуном, как ты! И на арену выбежал мальчишка, рыжий-рыжий. И клоуну вручил свой шар воздушный, как цветы. И понял клоун, что он день готов. И ничего, что зритель ждет других шутов. И пусть сбываются мальчишечьи мечты. Ну а сегодня на арену цирка выходишь добрый рыжий клоун ты. Уважаемые родители, огромнейшая просьба, если вы хотите подойти к своим детям,